всем, дорогие друзья. Я, себе, я хочу извиниться за то, что у меня как-то странно начали входить теги. Первый тег был нормальный. Вот начался первый тег. Ура! Про телефон. Потом у меня куда-то делся второй тег. Но я подумала, что я его сделала, то есть э, проснимала. И начала третий тег. Но третьего у меня оказалось нету. Я просто написала, что мне подарили на 8 марта и кому я подарила на 8 марта. Я не хотела его удалять. Надо было мне написать 8 марта третий тег. Но я в этом видео сказала, то что Яс, то, что это третий тег. И если вы это не знаете, то жалко. Лучше сейчас посмотрите это видео. И у меня вышел четвертый тег. А второго тега у меня так и нету. Я, наверное, да. Я хотела удалить это все видео, то есть третий и четвертый тег. Но потом я не захотела. И решила то, что я сейчас сниму второй тег. Все, может я не смогла, там запуталась, но все равно. нас будет странно. Первый тег, потом третий тег, ну, если вы посмотрите, то вы узнаете, что это будет третий тег, и потом четвертый тег, а потом второй тег. Конечно, это будет смешно, но ладно, ничего. И как вы заметили, я у своей подружки. И следующее видео будет очень интересно. У нас будет э, такая программа «Как ты знаешь своего друга» или «Now your friend show». Да. У нас прям будет такое грандиозное шоу. Ну ладно, всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и всем пока-пока.